Да какой я Путин учил. А Паша Вольков, он же мой друг. У всех есть президентство, у первых лиц государства есть двойники. Мы тут там пивка попили. Нет. Я не Путин, я просто мим. Попроще надо. Как попал на службу? Подписал контракт в августе 25 года. С какой целью подписал контракт? Цель была двоякая. Первая цель то, что я решил помочь как отец своей дочери покрыть ипотеку. А вторая, просто мой знакомый уехал, тоже подписал контракт, но в Ростовскую область. И как бы меня звал туда. Я подписываю контракт, а в военкомате меня говорят, что ты уходишь в совсем другое место на позиции. Я говорю, а мне 50 с гаком лет, я какой военный? А это уже не волнует никого, ты подписал. Ну и я тут. А тебе никогда не говорили, что ты очень похож на одного человека? Даже на двух говорили. На двух? Да. А на кого? Ну, допустим так. Первый человек это будет ВВП, Владимир Владимирович Путин. И не так давно напомнили об этом, когда в плен взяли. А второй там знакомый один есть, он актер, Баширов. Играл где-то Путина, может быть, в каких-то скетчах, где-то на телевидении тебя приглашали? Не, на телевидении, на наше Пензенское вряд ли. А так, на корпоративах между собой бывало такое. Ну, не так, что прям у меня программа была, там на 3 минуты. Сказал, как ты пришел. Но вот когда меня в плен взяли, они на меня смотрят, говорят, шапочку сними. И смеются друг на друга. Я думаю, что я смешной, что такой? Да ты же, говорит, это, Путин. Да какой я Путин учил. И так вот. Ну и потом уже в 33-ю бригаду сказали, о, Володя. Я говорю, мне Володя выйдет боком потом. А ты слышал такую версию, что у Путина есть несколько двойников, и будто они выступают вместо него, это в целях безопасности. Ты веришь в это? А почему бы нет? И не только у него. У всех есть президентство, у первых лиц государства есть двойники. Тебе не предлагали стать его двойником? Нет. Нет. Да я бы не хотел быть. А зачем мне это надо? Ради чего? Что бы ты ему сказал, если бы встретил? Вот как вот Да, если бы оказался в одной комнате вдвоем с ним. уводили войска оттуда, пока не поздно. Люди гибнут. Как ты понимаешь вообще, за что идет война? А это захват территории, природных ресурсов, больше ничего. Одни защищают свои территории, других захватывают. Но только я вот не могу понять, где они столько народу возьмут, чтобы все это восстанавливать и заселять. И уже погибших за 4 года больше, чем 1 миллион. А дальше как? Купился я на эти обещания. Ну и, конечно, на деньги тоже. Мне выплатили только подъемные. Они отправили меня в больницу, в госпиталь, без документов и без карты. С моей карты было списано 225 тысяч рублей местным начальством военным. А потом, когда дочь проследила все это, она на себя карту взяла. Где-то около Донецка было с твоей карты снято там столько-то, столько денег. Воровство. Ну, 15-16, да, 15, наверное, октября я уже начинаю делать ноги оттуда. Я решил вообще убежать с армии. Но для того, чтобы убежать, нужно было восстанавливать документы. А чтобы восстановить документы, нужно было вернуться домой. Я в Москве остался у знакомых в театре. Я нашел там кое-кого. Говорю, о, давай поживи у нас, побудь у нас. Так а это твой профиль именно? А у меня искусство мое. А ты кукольщик или... И так, и пантомима. А что момент такой тоже, Comedy Club, вы же видели? Да. А Паша Вольков, он же мой друг, мы ровесники, он земляк мой. Мы же с ним КВН вместе начинали когда-то. А Тимур Родригес вообще мой ученик. По роду своей специальности я работал в школе, и у меня была театральная студия. То есть мне вот это знакомо все. Я сценарий пишу и писал. Я у них неделю прожил, а дни-то кончаются у меня, паспорт. Говорю, мне надо домой ехать, продлевать. Приехал, а там меня уже ждали. Кто? Милиционерия и военная комендатура. По поводу? Я объявлен в Сочи. А как тебя нашли? А я вышел на улицу. Мы тут там пивка попили, так, за угол.
Милиция, о, вот это, ну, там очень быстро ловится все. А у меня штаны камуфлированные, то есть я их оттуда взял. Начали пробивать. Сейчас они позвонили в военную комиссию, военную комендатуру. У них уже власть есть. О, это наш, привезите. Меня привезли, и вот я со временем оказался здесь. Это мое было первое боевое задание, первое. Я получил ранение, и я попал в плен. Но я благодарен Господу Богу, что я живой остался. Потому что я там видел-то. У меня было задание таково, потому что я должен был последовать предыдущей группы. Они пропали со связи. Но я до него не дошел, так как встретил дрон. Анализируя детали, мне такое ощущение, что этот дрон был наш первый. И первое ранение я получил от нашего. А второй уже был украинский. Тоже был сброс, немножко меня задело. А деваться некуда, вернуться, а куда? А вперед куда идти? Ни рации, ничего нет, она вылетела у меня. И меня взяли два бойца вооруженных сил Украины в плен. Сдавайся, русский. Мы, говорит, убивать не будем, говорит, лучше сдайся. Я два автомата. А как тебя встретили вообще? Расскажи, как? Меня встретили очень душевно, кстати. Как ни странно, я ожидал немножко другого подхода. Они так посмотрели на меня, да ты весь замерз, да ты весь такой, сякой весь. По-человечески отнеслись. Они перебинтовали мои ноги, покормили меня, напоили чаем, курить дали. А ты можешь показать нам пантомиму? Хорошо. Да? Да почему бы и нет? Это не сочтешь ты за какое-то... Мне это наоборот, я хоть разомнусь немножко. Да? Да. Хорошо, задание такое. Путин в Гааге. Путин в Гааге. Путин в Гааге, сам факт задания, это надо внешность. А если у меня грим просто, я не Путин, я просто мим. В Гааге. И что Гага? Не все знают, что такое Гага. Попроще надо. Можно просто описать себе войну. А вот это вот уже глубокий смысл, кстати. Уточните задание. Ты сдаешься в плен, персонаж сдается в плен, думая, что его расстреляют. Но прием оказывается неожиданно теплым. Интересный ход. Когда тебя отменяют, скорее всего, тебя снова потом пошлют на фронт. Мне говорили об этом. Если я чувствую, что меня будут возвращать, а меня будут возвращать наверняка, я буду бежать. Ну смотри, ты человек творческий, преподавал детям и сейчас находишься в украинском плену, на войне. Ну расскажи, какие ты выводы для себя сделал? Я бы не то что не подписывал, я бы обходил вот эту сторону. Я просто рекомендую вам никогда не лезть в эту страну, тем более с такими захватническими целями. Это чревато смертью. Я ее видел здесь, поверьте мне. Не делайте ошибки и глупости, какую сделал я. Дорогая дочь, со мной все в порядке. Не переживай за меня, дай Бог еще увидимся, целым и невредимым. Жди меня. Дай Бог увидимся.